Действительно вспоминается эта песня. Жизнь – это миг между прошлым и будущим. Ну, наверное, так, поэтому и 20 лет – это действительно миг. В целом это большой срок. У нас стартовые условия неплохие были, понимаете. У нас были неплохие стартовые условия в пределах того же Советского Союза с нашим, с нашим показателем, с нашей промышленностью, с нашим сельским хозяйством. Действительно, у нас было стартовое условие немного выше. И, конечно, мы, если брать за эти 20 лет, мы должны были, мы должны были, ну, по сегодняшнему уровню, мы должны были жить лучше. Люди должны быть жить лучше. Уверенность должна быть в завтрашнем дне. И, и всегда говорить, живи сегодня хорошо и думай о будущем поколении. Вот так мы где-то должны быть. Но мы, как говорится, не случилось. не случилось и не воспользовались теми условиями, которые нам были даны. Надо вспомнить, по крайней мере, мы всего-навсего практически стали на, на независимость. Два года фактически прошло, у нас резко все ухудшилось, производ промышленное производство упало, денежная реформа развалилась, экономика развалилась. Ну, фактически все, все шло вниз, текло вниз, и, конечно, было что-то, надо было делать. Поэтому и в начале, действительно, 93 -го года меня пригласил Кучма, он тогда был премьер-министр Украины, и сказал, что надо бы, Валентин Иванович, поработать. Я говорю, да, вроде бы же желания такого большого нету. И и я не, не все же понимаю, то есть я тогда был, кто я был? Я был генеральный директор там, акционерного общества «Норд», я был депутат областного совета, был председатель партии «Труда», которую создали в 1992 году. То есть мы, промышленники, уже понимали, что все идет вниз, что все падает и нужны, конечно, изменения. Мы тогда же на, на заседании полицеветом мы тогда переговорили, тогда и Богуслав Вячеслав Александрович значит, участвовал, и, и и, и Бастрыга Иван Георгиевич, был, значит, и были люди, у нас еще генеральный директор Ильшенко, Донецкого Гля были, ну я могу много называть, называть фамилию тоже, Звигильский, то есть мы много фамилий буду говорить, и я могу о них говорить, и что мы, мы понимали, понимали. Поэтому надо идти, и, собственно говоря, было решение в целом, что надо было идти. Хотя у Кучмы, когда мы это сели, и он говорит, давай идти, а я говорю, что-то там и боюсь, это желание не очень. Ну, такой разговор состоялся. Ну, в целом, ну, хотелось сделать что-то лучшее для Украины, видя то, что все сыпется, все падает, и результата никакого просто нет. Я сразу, значит, прихожу в правительство, но смотрю, единой команды нет. То есть, министры, там, и, там будем говорить, те же премьер-министры, вице -премьер вице-премьер-министры, ну как-то. Назначены по принципу там, партийному больше, там кто куда относится. Ну, как-то правительство, народное доверие, как оно называлось. Ну, это, ну, нет единой команды. Я четко это понял сразу и это. Второе, я понял, увидел и почувствовал на себе, что правительство на том этапе это мальчики для битья. И как только идет сессия Верховного Совета, это не, не как сейчас. Сессия Верховного Совета, правительство сидит как мальчики, премьер. Премьер, вице премьеры, вице-премьеры э или министры, тут же правительство начинает. Это даже одни коммунисты были, 220, вы помните, в Верховном Совете. И сразу вызывали, и давай на, на ковер, и все поливали, и поливали. Вы не такие, вы не всякие, вы этого не умеете, вы ничего не умеете. Там, я думаю, тогда было так. Человек 30 из них, умников тогда было в Верховном Совете, могли быть сразу, они так считали, что они могут быть премьер-министрами Украины, ну а человек 100, наверное, считали, что они могут работать министрами. И вот это вот постоянно было очень такое явно, явно выраженное решение. И еще одно было то, что меня очень удивило и, как бы говорится, беспокоило, убивало. Я видел в правительстве... Затягивание медленно. Я начал потом разбираться, кто работает. Работали бывшие с аппарата ЦК КПСС и нашего, ну будем, Верховного, ну того же Верховного Совета и тоже кабинеты министров, они работали. И все это. Я начинаю что-то записывать, давай надо решать. А они, ну что вы психуете, Валентин Иванович, каждое решение должно вылежаться. Ну и я тут начинал, какое вылежится, но нужно сегодня. То есть актуальность его сегодня нужна, а завтра она никому не нужна. И потом я начал, закончил с тем, что я с Норда привез свою программу, привез свой компьютер, все привезли и программу контроля, проверка и исполнения. Я их начал ставить на контроль и проверку исполнения. Я поставил и тут же на контроль. И, конечно, начал таким образом двигать, чтобы начали работать. То есть вот эта вот стратегию да пусть полежит, пусть пока передумают, месяцок полежит и все. А надо завтра. Такое время было. За 20 лет, к сожалению, ну ни одно правительство не применяло, собственно говоря, опыт других с тем, чтобы Лучше это. Каждый пытался свое, каждый пытался под разными условиями значит, показать, что он что-то делает. Поэтому мы как сидели, так и сидим.